Привет всем, это Айран и подборка самого кринжового, шокирующего и возмутительного видео, которое на неделе завирусилось в телеге и инстаграме. Поехали! Талгар опять колбасит. Сначала убийство Шерзата, поджог дома, побег из изолятора подозреваемого, потом задержание местного авторитета Хасана Касымбаева. И вот на днях Талгарский район мощно встряхнуло. В прямом смысле. Землетрясение до 4 баллов почувствовали в Алматы и Алматинской области. А эпицентр был где? Правильно, в Талгарском районе. Паблик Криспи раскидал ролики, в которых зафиксирован тот самый момент. Кажется, что Талгар и правда стал эпицентром трэша, катастроф и вообще вселенских страданий. Но если землетрясение действительно нельзя предотвратить, то уж справиться с криминальным беспределом правоохранительным органам под силу. И если бы талгарская полиция работала как надо, то проблем у людей было бы точно на порядок меньше. Нам показалось, что пора уже отдельную рубрику вводить «Самые хамские комментарии столичных чиновников». Но пока ограничимся подборкой отдельных звездных выступлений, которые зафиксировали издания Костак и Тенгри Ньюс. Вот посмотрите, например, как замминистра внутренних дел Игорь Лепеха взахлеб рассказывает журналисту про борьбу с талгарским криминалом. А его коллега министр труда Светлана Жакупова отвечает на вопрос об авторе грядущих изменений в пенсионной системе. Ну, точнее, не отвечает. Наверное, для страны хватит одной Жакуповой, чтобы говорить в ее адрес, писать в ее адрес комментарии. Если я сейчас назову еще фамилию эксперта, чтобы вы нападали на него, наверное, нет. Спасибо большое. Бейбет Молдагали, власть у нас. Жакупова автор, хорошо? Скажите, пожалуйста, до сих пор не ликвидированы ОПГ. Вроде бы 24 год 21 века, до сих пор вот эти криминальные лица действуют вне закона. Почему МВД не ликвидирует? Это не ко мне вопрос, это вопрос к управлению по борьбе с организованной преступностью. Ну, вы же Мы занимаемся этим вопросом на постоянной основе. Они ликвидируются. Если появляются какие-то новые, мы их ставим на учет, потом опять ликвидируем. В принципе, эта работа, она же такая постоянная. С одной стороны мы ликвидируем, с другой стороны появляются какие-то группы. Но говорить о том, что это вот разгул преступности и ОПГ, как в 90-е, такого у нас сейчас нет. Я вам могу смело сказать. Возможно, конечно, что у Игоря Лепехи это маска пренебрежения с рождения. И не только по отношению к представителям прессы. А может, если бы в стране работали правила этикета для чиновников и депутатов, то важные персоны были бы деликатнее с журналистами. А то нормы поведения для СМИ в Минкульте придумали, а про себя забыли. Ну и наша вечная тема – туалеты. Телеграм-канал Кумаш слил ролик из уборной в новом спорткомплексе «Казну». Заходите, не стесняйтесь. К картинке с этими 3 новенькими унитазами подходит старая фраза «сообразить на троих». Хотя тем, кому приспичит одновременно, в этом open space будет явно не до юмора. А сейчас покажем, как новенький ЖК в Актау не прошел тест на прочность при первом же сильном ветре. Егов Пресс опубликовал ролик, в котором дом буквально разлетается на части. Кто построил эти карточные домики, авторы не уточняют. Интересно, а застройщик в курсе, что в Актау может пойти дождь, поэтому нужна непромокаемая крыша? А еще утепленные стены, ведь зимой там на улице минус. Не то чтобы мы сомневались, что все это есть, но мало ли. Ну и вдогонку еще один ролик от Кумаш про прочность актауских построек. Там ветром снесло целый павильон на остановке. Конструкция придавила людей, которые чудом остались живы. О, боже! Ого! Остановка улетела. Людей прибило. Несколько человек получили травмы, один даже попал в больницу. Кто теперь должен ответить за летающие по городу конструкции, непонятно. Но говорят, что уголовное дело все-таки возбудили. А павильоны крепче к земле прикручивать там не пробовали?
И снова классика отечественного трэша от Кумаш. На Медео состоялось долгожданное открытие сезона. Правда, я сначала подумал, что там бесплатные донеры раздают. Мужик, что в рупор призывает людей быть аккуратнее, кажется, только подначивает толпу активнее работать локтями. В общем, вот она организация массовых мероприятий и качество работы общественного транспорта. Интересно, а из той очереди в этот день все попали на каток? Или некоторые в итоге не успели? Зря, что ли, так радостно толкались у автобуса? А вот как жители села Косше в Акмолинской области пытаются спасти свою обувь, отправляясь в школу или на работу. Видео с ежедневным ритуалом сельчан опубликовали авторы телеги Кумаш. С утра так начинаем аяқты осылай орап жібереміз, батпақ көше. Балдардың шалбары білінбеу керек, аяғы білінбеу керек, оларды мектепке кіргізбейді. Если акимат не способен проложить асфальт, чтобы люди не утопали в грязи, то, может быть, там хотя бы бахилы будут бесплатно выдавать? Ну или как-то компенсировать километры целлофана, которые жители тратят в сезон. А зимой там, интересно, как передвигаются? На санях и лыжах? Аким Кербулакского района Канат Есбулатов сначала растрогал воспитательницу детсада своим подарком, а потом снова довел ее до слез. Оказалось, что торжественное вручение ключей от нового дома было просто показухой. Телеграм-канал Халыкстан сделал об этом ролик. Мен ұсыныс жасап, сізге бір үйді алдыртып беремін деп өзім уәде берген. 8 миллион 700-ге үйді сатып алып, міне бүгін мерекенің орайында осылай әкемізге кілтін беріп отырмыз. Он мне ничего не дал, если он там обещал на собрании, ничего не дал. Идите, ищите квартиру. Сұмдық. Бүгін 5 ноябрь. Мына жердің бәрі құлап жатыр. Галина болса жылап еңіреп құлап жатқан үйде отыр. В общем, Галина Демина продолжает жить в своей аварийной хибаре. Но чиновники дарить не отказываются. Они попросили женщину самой найти себе дом за 3 миллиона 800 тысяч тенге. Воспитательница на эту сумму ничего не нашла. Господин аким Кербулакского района, а сколько стоит ваш дом? Вы на крышу давно заходили? В Испании жители города Пайпорта закидали грязью короля. Они считают, что власти страны, в том числе Филипп VI, плохо сработали во время недавнего наводнения. И поэтому город и люди сильно пострадали. ЗТБ и радио Азатык опубликовали видео того, как встречали испанского короля. Очевидно, Филиппу VI еще долго придется отмываться от позора, ну и восстанавливать доверие людей. Зато наши чиновники, в отличие от испанского короля, грязи точно не боятся. Хотя, согласитесь, за летние паводки и смытые дамбы некоторые казахстанские функционеры тоже заслуживают подобной реакции от народа. Шок и скандал в Иране. Студентка Исламского университета в Тегеране вышла на улицу в нижнем белье. Ролик с пикантными кадрами мы нашли в телеграме ЗТБ.
سپیده رفته اونجا دهن سرویس بهتر اگزابیه رو داره شکرش هم خوبه ها موجی باورم نمیشه Этим поступком девушка хотела привлечь внимание общества к беспределу, который творят члены военизированного формирования «Басидж» по отношению к женщинам. Например, они избивают за неправильное ношение хиджаба. Впрочем, эта акция и вовсе будет стоить студентке свободы. За дерзкий поступок ей теперь светит до 3 лет тюрьмы. Рэпер Snoop Dogg хранит плитку казахстанского шоколада. Кумаш выложил видео, где легенда хип-хопа показывает свою коллекцию подарков. Среди них неожиданно оказалась и шоколадка в узнаваемой голубой обертке. That's that Kazakhstan chocolate. Yeah, from that country, Kazakhstan. And girls came over and did a video with me. They left me something sweet. Oh my gosh. Yeah, you know them 3 girls? This bitch was fun. No. 3 of them that came to this motherfucker. They didn't speak no English. They looked like they was Asian, but they was Kazakhstan. Оказывается, девчонки, о которых рэпер говорит в видео, это участницы казахстанской группы Cashew. 3 месяца назад Snoop Dogg записал с ними совместный трек, а плитку казахстанского артисту передала продюсер Cashew Баяна Лагузова. Интересно, долго еще он будет облизываться на эту сладость? Ну, я не про Cashew, я про шоколад, если что.